И передаст Слово Божие. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 은혜 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 우리를 구원하시고 하나님 자녀 삼아 주신 은혜 감사드립니다. Благодарим за благодать, что Ты сделал нас детьми Божьими и даровал нам спасение. 오직 하나님의 말씀에 귀 기울이는 은혜를 허락해 주옵소서. Дай благодать, чтобы мы преклонили ухо наше к Слову Божьему. 하나님의 소원을 알며 세계복음화의 축복을 누리는 귀한 성도님들 되시도록 인도해 주옵소서. Благослови и веди нас, чтобы мы знали волю Твою Божию и шли по пути всемирного благовестия. 오늘 이 예배를 통해서 영적인 새로운 힘을 얻는 귀한 시간 되게 하옵소서. Пусть это будет то время, когда мы через богослужение обретем новую духовную силу. 이를 방해하며 말씀에 집중하지 못하게 하며 하나님 바라보지 못하게 속이는 모든 흑암의 권세가 예수 이름 앞에 물러가게 하옵소서. Именем Иисуса сокруши все темные силы, которые мешают слушать Слово и взирать на Христа. 하나님께 너무나 감사하여 예물 올려 드립니다. Мы очень благодарны Тебе и приносим Тебе наши приношения. 예물 드린 손길을 기억하사 마음껏 축복해 주옵소서. Благослови руки, которые принесли это приношение. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 누가복음 11장 보시겠습니다. Мы рассмотрим Евангелие от Луки, 11 глава. 누가복음 11장 29절에서 32절까지 말씀을 보시겠습니다. Евангелие от Луки, 11 глава, с 29 по 32 стих. Это книга Нового Завета. Страница у меня 78-79. Это Новый Завет. 11 глава, с 29 по 32 стих. 보드마카가 없네요, 전사님. 보드마카. 누가복음 11장 29절에서 32절 말씀 보시겠습니다. Евангелие от Луки, 11 глава, с 29 по 32 стих. 예, 우리 한 목소리로 함께 보겠습니다. Вместе прочитаем. 무리가 모였을 때에 예수께서 말씀하시되 이 세대는 악한 세대라 표적을 구하되 요나의 표적밖에는 보일 표적이 없나니 요나가 니느웨 사람들에게 표적이 됨과 같이 인자도 이 세대에 그러하리라. 심판 때에 남방 여왕이 일어나 이 세대 사람을 정죄하리니 이는 그가 솔로몬의 지혜로운 말을 들으려고 땅끝에서 왔음이거니와 솔로몬보다 더 큰 이가 여기 있으며 심판 때에 니느웨 사람들이 일어나 이 세대 사람을 정죄하리니 이는 그들이 요나의 전도를 듣고 회개하였음이거니와 요나보다 더 큰 이가 여기 있느니라. 아멘. 여러분들은 저에게 무엇을 기대하십니까? Что вы ожидаете от нас? 저한테 돈을 기대하는 사람은 아무도 없을 겁니다. Наверное, никто не ожидает от пастыря, что он даст ему денег. 네. 제가 돈이 없어서는 아니고요. Не потому, что нету денег у него. 저는 돈을 주는 사람이 아니니까. Потому что я не тот, кто раздает деньги. 저한테 와서 사동에 좋은 집 나온 거 있냐고 물어보는 사람 아무도 없습니다. Наверное, никого нету, кто бы пришел ко мне и спросил, есть ли где продают хороший дом на Садоне. 저는 부동산 업자가 아니니까. Почему? Потому что я не являюсь агентом недвижимости. 저한테 전화해서 집 청소해달라고 하는 사람도 없습니다. Наверное, никого нету, кто бы просил меня прийти и убраться к ним домой. 저는 집 청소해주는 사람이 아니니까. Почему? Потому что я не тот, кто является уборщиком квартир. 근데 저한테는요, 전화가 밤낮 와요, 밤낮. Но вы знаете, несмотря на это, телефон у меня не замолкает круглые сутки. 와서 말씀 좀 전해주세요. И люди говорят, придите, пастырь, и передайте нам Слово Божие. 와서 복음 좀 전해주세요. Придите и передайте нам благую весть. 여기 알코올 중독자 있는데 살려주세요. Здесь есть человек, который страдает алкогольной зависимостью. Спасите его. 귀신 보이는 사람이 있는데 도와주세요. Помогите тому, кто одержим бесом. 몸이 아픈 사람이 있는데 기도해 주세요. Есть больной человек, придите, помолитесь за него. 저한테는요, 그런 전화가 매일 옵니다. Каждый день ко мне приходят звонки, и вот люди просят вот такие темы разговора. 저는 복음을 전하고 말씀을 전하고 기도하는 사람이기 때문에. Почему? Потому что я тот, кто передает благую весть, кто молится.
여러분들에게 단도직입적으로 묻겠습니다. Я хочу у вас конкретно спросить, 여러분들은 예수님께 무엇을 기대하십니까? а что вы ожидаете от Иисуса? 저는 예전에 교회 다닐 때 예수님께 많은 것을 기대했습니다. Раньше, когда пастырь ходил в церковь, он очень много ожидал от Иисуса. Ждал. 고등학생 때는 공부 좀 잘하게 해달라고 기대했어요. Молился, когда учился в средней школе, чтобы Бог дал ему мудрость хорошо учиться, 그래서 좋은 대학 가게 해달라고. чтобы потом поступил в престижный универ. 그리고 좀 나이가 좀 든 다음에는 제발 우리 아버지 부자 되게 해달라고. Когда уже повзрослел, стал молиться, чтобы его папа стал богатым человеком. 그래야 제가 인생을 누릴 수 있으니까. Почему и тогда я мог бы жить в достатке и в благополучии. 저는 예수님을 항상 그런 눈으로 봤던 것 같습니다. Я все время смотрел на Иисуса и ожидал от Него вот такие благословения. 마태복음 16장 13절에 예수님이 제자들에게 이렇게 물어보세요. Матфея 16:13 Иисус спрашивает учеников, 사람들이 나를 누구라 하느냐? за кого люди почитают меня? 어떤 사람들은 세례 요한이라고 합니다. Кто-то говорил за Иоанна Крестителя. 이 요한은요, 사회운동했던 사람이에요. Иоанн Креститель это тот, кто поднимал движение общества. 몇 주 전에 갑자기 제가 여기 1층 로비를 지나가고 있는데 어떤 아가씨가 저를 붙잡는 거예요. Несколько дней назад я проходил здесь на первом этаже по коридору, и одна молодая, видимо, девушка схватила пастыря за руку. 생전 처음 보는 아가씨인데 목사님이죠 이러는 거예요 저한테. И вот я первый раз увидел эту девушку, а она показывает и говорит: «Вы же пастырь?» 그래서 예 맞습니다 그랬죠. И пастырь сказал: «Да, я пастырь». 그랬더니 지금 이 나라가 위기인데 왜 안 가르치냐는 거예요 성도님들한테. И она стала говорить: «Вы видите, в каком положении сейчас Корея? Почему вы не говорите об этом прихожанам?» 여러분 정치는 보통 좌와 우가 있잖아요. Вы знаете о том, что у политиков есть правая партия и левая партия, то есть либералы и 이 демократы. 좌는 진보라고 합니다 보통. Либералы. 그리고 여기는 보통 이제 공산주의가 그 바탕이긴 해요. Но обычно либералы это они являются у них основа это коммунизм. 그 우는 보수라고 합니다 보통. А демократы 여기는 민주주의가 말씀하신 것 같은데. демократы это то движение это капиталистического общества. 근데 지금 우리나라는 이 우가 정부를 구성하고 있거든요. Но вы знаете о том, что сегодня здесь преобладают демократы. 근데 지금 대통령이 탄핵당할 위기에 있단 말이죠. Но президент сейчас находится под следствием. 그러니까 우가 탄핵당하면은 좌가 이제 득세하겠죠. Ну, естественно, если проиграют демократы, тогда, значит, будут править либералы. 그러니까 이 아가씨는 그 말인 거예요. 지금 우리나라가 공산화되게 생겼는데 왜 교회가 그런 거 안 가르치냐. И вот эта, значит, девушка, которая схватила пастыря за руку, она, видимо, приверженца демократов и говорит: почему вы не говорите об этом верующим? 이 세례 요한처럼 지금 사회 운동 해야지 뭐 하고 있냐 이 말입니다. Другими словами, церковь должна сегодня вести движение общества, как Иоанн Креститель. 근데 세상 사람들이 볼 때 예수님을 이렇게 보고 있다는 거예요. И вот сегодня неверующие люди смотрят на Иисуса как на Иоанна Крестителя. 교회에서 막 사회 운동을 일으켜가지고 막 세상을 바꾸고 뭐 정치를 바꾸고 이런 걸 기대한다는 거죠. То есть и многие люди сегодня ожидают от верующего, от церквей, то, что поднимется движение в обществе, чтобы изменить политику, правящую партию или же сменить либералы и демократы. 또한 예레미야라고 합니다. Значит, когда спросили, за кого люди почитают меня, за Еремию. 이 사람은요 세상을 보면 눈물을 흘렸던 사람입니다. Еремия это пророк слез. 그러니까 안타까워하고 사랑하고 섬기고. То есть это тот, кто переживает за другого, тот, кто оказывает ему помощь, тот, кто любит другого человека. 가서 봉사도 해주고 도와주고. И оказывает им всякую помощь. 그러니까 그저 사람들은 예수님을 그런 사람으로 알고 있다는 И вот 겁니다. сегодня люди смотрят на Иисуса вот такими глазами. 예수님 오셔서 사실은 배고픈 사람 먹여도 주시고 아픈 사람 고쳐도 주셨습니다. Конечно, Иисус пришел на эту землю, накормил голодных, исцелил больных. 근데 그게 예수님의
사역의 전부는 아니거든요. Но это не является целью Иисуса Христа. 또한 어떤 사람은 엘리야라고 합니다. Кто-то говорил, что Иисус как Илия, пророк Илия. 저 갈멜산에서 기도했더니 불덩이가 떨어져 가지고 제단을 태웠던 능력의 선지자 아닙니까? То есть это был очень сильный пророк, который молился, и на жертву пал огонь с небес. 능력을 보이고 기적을 보이고. То есть это был тот, кто явил и силу, и чудеса. 세상 사람들이 예수님한테 이런 걸 기대한다는 겁니다. И сегодня люди, они ждут от Иисуса то же самое. 근데 세상 사람들이 교회를 보는 눈도 똑같아요. И неверующие люди такими же глазами смотрят на церковь. 아, 지금 나라가 힘든데 빨리 저기 광화문 이런 데 가가지고 태극기 들고 공산주의 물러가라 이런 거 해야지 뭐 하고 있냐? Сегодня неверующие люди говорят верующим, Корея сегодня в кризисном состоянии, нужно пойти в центр Сеула, поднять флаг и начать демонстрации, чтобы не случился здесь коммунизм. 왜 교회가 그런 거 안 하냐? Почему церковь не делает это? 나가서 봉사도 하고 Нужно идти, помогать людям. 불쌍한 사람들 좀 도와주고 Нужно помогать людям немощным. 교회가 그런 거 해야지. Вот разве не это должна делать церковь? 또 많은 사람들이 이 교회를 바라볼 때 능력을 보이고 기적을 나타내고. И сегодня многие люди, смотря на церковь, думают, что у нас должны быть какие-то чудеса, знамения, сверхъестественная сила. 우리 병도 좀 고쳐주고 막 돈도 좀 생기게 해주고. Нужно, чтобы больные получали исцеление, чтобы бедные становились богатыми. 예수님은 이것 때문에 오신 분이 아니라는 사실. Но Иисус пришел не ради этого в этот мир. 그 예수님이요 이 말을 듣고 실망하셨어요. Когда Иисус услышал это, он очень разочаровался. 예를 들어서 사람들이 나를 누구라 하느냐 이렇게 물어봤을 때 지금 대답한 거잖아요, 제자들이. То есть, когда Иисус спросил у учеников, за кого люди почитают меня, они дали вот такой ответ. 그럼 뭐 예수님이 반응을 보여야 될 거예요. 그래 잘 알고 있구나. 뭐 아주 잘했구나. 뭐 이렇게 말씀을 하셔야 되잖아요. Ну тогда Иисус, он должен был бы как-то проявить эмоции на вот эти 근데 그런 말씀 전혀 ответы. 없으셨어요. Но Иисус молчал. 그래서 바로 또 물어보십니다. И вот снова спрашивает. 마태복음 16장 16절에. Матфея 16:16. 그럼 너희는 나를 누구라 하느냐? А вы за кого почитаете меня? 15절에. 16절이 아니고 15절에 물어봅니다. 너희는 Матфея 나를 누구라? 16:15. А вы за кого почитаете меня? 그때 16절에 베드로가 뭐라고 И 말합니까? тогда Матфея 16:16, что говорит Петр? 주는 그리스도시요 Ты Христос, 살아계신 하나님의 Сын Бога Живого. 아들이십니다. То есть ты Христос, Сын Бога Живого. 그때 예수님 뭐라 말씀하세요? И тогда что говорит Иисус Петру? 바요나 시몬아 네가 복이. Блажен ты, Симон, сын Ионин, 가장 정확하게 알고 있다는 거죠. потому что только Петр знал, кто есть Иисус Христос. 저는 돈 빌려주는 사람도 아니고 부동산을 알아봐주는 사람도 아닙니다. И я же не тот, кто дает людям денег. Я не являюсь агентом по недвижимости. 물론 저한테 돈 빌려달라 하면 빌려드릴 수는 있어요. Конечно, если вдруг у меня попросят деньги взаймы, я могу дать. 근데 목사는 그런 거 하는 사람이 아니라는 거죠. Но пастырь и его деятельность не для этого. 예수님이 분명히 눈물도 흘리시고 사람들 이렇게 좀 생각이 깨어나게도 하시고 또 능력도 보이셨습니다. Конечно, Иисус переживал за людей, хотел, чтобы они изменили свою жизнь. 근데 이것은 예수님이 궁극적으로 이 땅에 하시고자 이 땅에서 하신 일은 아니라는 겁니다. Но 궁극적으로. это не является основной целью Иисуса Христа. 그러면 주님은 이 땅에서 무엇하러 오셨습니까? Тогда ради чего пришел на эту землю Иисус? 고린도전서 15장 3절에서 4절에 보니까 이렇게 말씀하십니다. 1 Коринфянам 15:3-4 говорится. 그는 성경대로 죽으시고 Он умер по Писанию 성경대로 и 살아나셨느니라. воскрес по Писанию. 그럼 왜 죽으시고 살아나셨습니까? Тогда почему Он умер и воскрес?
저와 여러분들을 위한 구원을 완성하시기 위함입니다. Да для того, чтобы дать нам спасение и совершить спасение. 그래서 요한복음 19장 30절 십자가 위에서 다 이루었다 Иоанна 말씀하십니다. 19:30 Иисус говорит, все совершил на кресте. 구원을 완성하셨다는 것은 사단의 권세를 꺾으셨다는 겁니다. Совершение спасения это значит, что разрушились дела сатаны. 구원을 완성하셨다는 말은 원죄를 끝내셨다는 것입니다. Спасение означает решение проблем первородного греха. 구원을 완성하셨다는 것은 하나님 만나는 길을 열어주셨다는 겁니다. Спасение означает, что через Иисуса открыт путь ко встрече с Богом. 우리에게 구원 주셔서 인생의 근본적 문제로부터 우리를 해방하신 거죠. Иисус дал нам спасение и дал нам свободу от корневых проблем человека. 이것 때문에 주님은요 죽으신 거예요. Именно ради этого Иисус и был распят на кресте. 그리고 구원받은 우리에게 성령으로 함께 하시겠다 약속하십니다. И дал обетование, что будет с нами силой Святого Духа. 천국에 이르기까지. До того времени, как мы пойдем в Царство Небесное. 그리고 영원한 생명을 주시겠다 И 말씀하십니다. Господь сказал, что даст нам вечную жизнь. 그래서 주님은요 살아나신 것입니다. Поэтому Иисус и воскрес. 죽으심으로 인생의 문제를 끝내시고 Своей смертью Он решил корневые проблемы, 살아나심으로 영원한 것을 여러분들에게 주신 것입니다. и своим воскресением Он дал нам вечное и неизменное. 그래서 우리는 이 예수를 그리스도라고 부르는 것입니다. Поэтому мы и говорим, что Иисус есть Христос. 그러니까 주님은 이거 하시는 분인 거예요. Иисус вот и пришел ради этого в этот мир. 그러니까 우리는 주님을 바라볼 때마다 이게 보여야 돼요. Каждый раз, когда мы взираем на Христа, мы должны видеть Его именно вот таким. 근데 많은 사람들 이거 바라보지 않고 이거 바라봅니다. 이거. Но многие люди, к сожалению, не смотрят на Христа, как на Бога. Они смотрят на Него, как на пророка. Иоанн, Иеремия и Илия. 마태복음 16장 14절에 있는 말씀처럼 이상한 것만 기대하고 있는 거예요. 주님을 바라보면서. Сегодня люди, как в Евангелии от Матфея, смотрят на Бога и ждут от Него что-то необычное. 오늘 읽은 성경 본문 29절에 보면 요나의 표적밖에는 보일 표적이 없다 이렇게 말씀하십니다. Сегодня Евангелие от Луки, 11 главе, 29 стихе говорится, что вам будет только знамение, как пророка Ионы. 그 여러분들 요나의 표적이 뭘까요? А что вы знаете о знамении Ионы? 이 요나가 저기 어딥니까? 그 Ниневе. 네. 니느웨로 가야 되는데 다시스로 도망을 갔어요. То есть и вот этот Иона, он должен был идти в Ниневею, а он убежал в Тарсис. 다시스로 도망가다가 여러분들도 아시다시피 고래 뱃속에 들어가지 않습니까? И вы знаете, что с ним случилось? Он попал в чрево кита. 고래 뱃속에 며칠 들어가 있죠? То есть и сколько он там находился? 3일. 3 дня. 주님이 십자가에서 죽으시고 부활하기 전까지 3일 동안 저 지옥에 들어갔다 오셨다라고 성경에 보면 나와 있습니다. То есть если посмотреть, в Библии описывается, что Иисус умер, и в течение 3 дней Он находился в аду, в преисподней. 저와 여러분들을 위해서 죽으시고 Для чего? Чтобы победить силы ада. И Он умер за нас. 우리가 당해야 될 지옥 형벌을 감당하신 거예요. И Он умер за нас и находился в аду, этот ад, то место, куда мы должны отправиться. 그래서 3일 동안 사망 속에 계시다가 다시 И 부활하시죠. вот Он находился 3 дня в смерти и потом воскрес. 그러니까 이 요나의 표적은 주님의 죽으심과 살아나심을 보여주시는 겁니다. То есть вот это знамение Ионы и означает то, что Иисус умрет и воскреснет. 그러니까 주님도 말씀하시는 거예요. 내가 너에게 보여줄 표적은 그거밖에 없다. И Иисус тоже говорит, я не могу вам дать другого знамения, кроме как знамения Ионы. 성경대로 십자가에서 죽으시고 또 성경대로 살아나는 거 이거 외에는 내가 보여줄 표적이 없다는 거예요. Нет другого знамения, кроме того, как Иисус умер согласно Писанию и воскрес согласно Слову Божьему. 근데 사람들은 이런 표적만 구하지 않고 다른 표적을 구하고 있다는 Но 겁니다. люди сегодня не смотрят, не ищут именно этого знамения, как Иона, а ищут другое знамение. 하나님은 그것을 두고 악한 세대라 이렇게 И 말씀하십니다. сегодня Господь, глядя на это, говорит, род злой.
그럼 사람들은 왜 이런 표적을 구합니까? Тогда почему же люди ищут вот этого, скажем так, плотского знамения? 인생엔 한계가 있기 때문에 그래요. Потому что у человека есть в жизни грань. 그렇죠. 내 힘으로 안 되는 한계가 오니까. Приходит грань, которую мы не можем преодолеть нашими силами. 뭔가 잘 되고 싶은데 자꾸 불행한 일이 생기고. Человек хочет быть счастливым и успешным, но что-то все идет не так. 뭔가 행복하고 싶은데 인생이 안 되어지고. Хочет быть счастливым, но не получается. 이런 한계 속에 우리가 살아가다 보니까 자연스럽게 이런 표적을 구하게 되는 겁니다. И так как мы живем в такой жизни, поэтому мы, естественно, ищем вот такие чудеса и знамения. 또 우리 인생에 와 있는 문제를 오해하기 때문에 그렇습니다. Мы ищем чудеса и знамения, потому что мы не знаем проблемы, которые есть в нашей жизни. 우리 인생에 와 있는 많은 문제들이 사실은 하나님을 잃어버린 것에서부터 시작이 됐는데 요거를 몰라요, 사람들은. На самом деле все проблемы начались с того, как человек отпал от Бога. Но люди не знают этой истины. 그러니까 하나님을 만나는 것에 집중하는 게 아니라 내 인생 무너지는 걸 그저 세우는 거에 집중하는 거죠. И поэтому концентрация их жизни заключается не на Боге, а заключается на решении их повседневных проблем. 또 복음에 무지하기 때문이다 말씀하십니다. И также еще говорится о том, что Евангелие для них они как невежественные. 예수님이 이 땅에 왜 오셨는지를 알면 저런 헛된 표적 따라가지 않을 텐데. Если бы они знали причину, для чего пришел Иисус на эту землю, не пошли бы за этими ложными знамениями и чудесами. 여러분 인생의 한계 속에서 그리스도만 바라보시기 바랍니다. Но я желаю, чтобы перед лицом ваших сложностей вы взирали только на Христа. 인생의 문제에 온 이유는 하나님을 잃어버린 것임을 기억하시기 바랍니다. Запомните, что все проблемы начались с того, что человек потерял связь с Богом. 그러므로 우리에겐 그리스도만 필요하다는 것을 기억하시기 И 바랍니다. запомните, что нам нужен только Христос. 그래서 우리가 따라가야 될 참된 증거는 무엇입니까? И на самом деле, какое же истинное знамение, за которым мы должны следовать? 예수를 날마다 바라보고 깨닫는 것이 가장 중요하다고 한다면 우리는 무엇 해야 되겠습니까? Если, например, Иисус является самым главным и важным в нашей жизни, тогда за что мы должны держаться? 하나님 주시는 말씀 속으로 계속 들어가야 됩니다. Мы должны постоянно находиться в Слове Божьем. 히브리서 4장 12절. Евреям 4:12. 하나님 말씀은 살았고 운동력 있다 말씀하세요. Слово Бога живо и действенно. 예수 그리스도를 깨닫고 바라보는 하나님의 말씀 이거 우리에게 있어야 되는 것입니다. У нас должно быть Слово Божие, которое живо и действенно. Это Слово даст нам силы взирать на Иисуса. 또한 기도의 깊은 곳으로 들어가야 Мы 됩니다. должны также находиться в глубокой молитве. 하나님 이 속에서 우리에게 성령의 충만함을 주시겠다 Потому 약속하셨거든요. что Господь сказал, что даст нам силу Святого Духа. 사도행전 4장 30절에 보니까 모인 곳이 진동하게 되는 역사가 В 일어났다. Деянии 4:30 описывается, что «и поколебалось то место». 여러분 인생에 하나님 말씀이 임하고 기도의 능력이 임하면 끝나버립니다. Если же в вашей жизни будет Слово Божие и сила молитвы, вы сможете все преодолеть. 성령의 충만함 받아버리면 끝납니다. Если вы будете наполнены силой Святого Духа, вы сможете все преодолеть. 예수 이름으로 기도하고 예수 이름으로 하나님 바라보는 자들에게 하나님은 성령을 주시겠다 약속하셨어요. Ведь тот, кто молится во имя Иисуса и кто взирает на Бога, Бог сказал, что даст силу Святого Духа. 즉 우리에게는 말씀의 은혜가 필요하고요. Нам нужно слово благодати. 우리는 기도를 통해서 성령의 충만함을 누려야 됩니다. А через молитву мы должны быть наполнены силой Святого Духа. 또한 현장 전도를 통해서 우리는 살아나는 응답을 누려야 되겠습니다. И через проповедование на местах действия мы должны оживать. 예수 그리스도의 복음이 증거되는 곳마다 다 살아났습니다. Деяние 18:2. В том месте, где провозглашалось о Христе, все приходило к оживлению, восстановлению. 우리가 받아야 될 증거는 이거밖에 없어요. То есть это и есть свидетельство, которое мы должны иметь. 예전에 한번 우리 가족 모임이 있어가지고 가족이 전체가 함께 모였어요. Было время, когда собрался весь клан пастыря, вся его семья. 근데 우리 고모 중에 한 분이 교회를 다니세요. И среди них тетя, она ходит в церковь.
근데 이분은 뭘 즐겨 하시냐면 기도하고 뭔가 응답받는 걸 굉장히 좋아하세요. И ей очень нравилось, что если она молится и получает ответ на молитву. 예를 들자면 이런 거예요. Например, 지금 일이 급한데 차가 갑자기 고장 났어. мне вот нужно срочно ехать, а машина сломалась. 주여 믿습니다 한 거예요. И она говорит, я верю. 그러는데 갑자기 택시가 옆으로 휙 지나가더래요. И вот вдруг прям проезжает такси в этот момент. 보통 여러분들 택시는 그 택시가 서는 곳이 있잖아요. Есть же, где есть такси-стоянка. 근데 택시가 서는 곳까지 좀 멀어. А ей далеко было идти до такси-стоянка. И срочно нужно было куда-то ехать. 전화해서 불러도 늦어. Даже если бы вызвали такси, она бы опоздала. 근데 차는 고장 났어. А машина сломалась. 주여 믿습니다 한 거예요. И она говорит, Господь, я верю. 근데 웃기게 택시가 휙 지나가는 И 거예요. вот, как ни странно, раз и проехал в этот момент такси. 택시! И она кричит, такси! 그래서 자기 지각 안 했대. И вот она не опоздала на какую-то важную там встречу. 그러니까 이런 걸 되게 좋아하세요. Ну, то есть, ей нравится вот так, когда она молится и получает ответ на молитву таким чудесным образом. 한 번은 급하게 500만 원이 필요하더래요. И потом говорит один раз, нужно было срочно 5 миллионов. 근데 이거 뭐 돈을 어디 구할 데가 없어. И, ну, негде взять. 그래서 하나님 어떡하지? 나 지금 500만 원 너무 필요한데. И она говорит, ой, Господи, что же делать? Мне так нужно 5 миллионов. 이거 500만 원 없으면 나 이거 안 되는데. Ой, без этих 5 миллионов никак не обойтись. 근데 갑자기 전화가 오더래요. И вдруг позвонил телефон. 자기 친구. Подружка или знакомая. 몇 년 전에 500만 원을 꿔줬던 친구. Это человек, который когда-то одолжил у нее 5 миллионов. 그래서 전화가 온 거예요. И вот пришел звонок. 계좌번호 알려달라. Говорит, дай, говорит, мне твой номер банковского счета. 500만 원 너무 잘 썼고 이자까지 붙여서 600만 원 보내줄게. 그래서 600만 원 받으셨대요. И она говорит, я тогда хорошо это использовала твои 5 миллионов, которые ты мне одолжила, но я тебе с процентом верну 6 миллионов. 그러면서 할렐루야 막 이러면서 И она говорит, о, аллилуйя. 하나님 살아계시다면서. И говорит, о, Бог живой. 500만 원 안 왔으면 하나님 죽은 겁니까? Но я хочу сказать, если бы, например, она не получила эти 5 миллионов, тогда что, Бог мертвый, что ли? 아까도 말씀드렸죠. 주님 그런 걸로 역사하십니다. 분명히. Конечно, Господь действует. 때로는 우리에게 돈도 주시고 Временами дает нам деньги, 때로는 성공도 주시고 дает успех, 때로는 중요한 응답도 주십니다. дает ответ. 그런 거 안 주신다는 게 아니에요. Бог не тот, который не дает нам это. 그런데 저것이 우리 신앙생활의 목적 돼서는 안 된다는 겁니다. Но не вот эти вот временные ответы должны стать целью нашей духовной жизни. 저게 목적되다 보면은요, 이게 자꾸만 뒷전이 돼 버려요. Если, например, в нашей жизни станет первым плотское, тогда духовное станет на втором плане. 여기에 대한 관심은 점점 떨어져요. Если у нас будет преобладать только плотское желание, тогда духовным будет интерес все время падать и падать. 이거에 대한 기대감만 계속 올리는 거예요. А мы будем взирать на Иисуса и ожидать от Него только плотское. 영원한 것 바라보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы смотрели и держались то, что есть вечное и неизменное. 그래서요, 여러분 오늘부터 꼭 도전하십시오. С сегодняшнего дня бросьте вызов. 바른 신앙생활에 도전해야 됩니다. Нужно бросить вызов, чтобы у нас была правильная духовная жизнь. 여러분 첫 단추를 잘 껴야 돼요. Нужно обязательно, знаете, на вещи, да, застегнуть правильно первую пуговицу. 이거 이렇게 꽂아보세요. Если вы, например, застегнете первую пуговицу 이거 неправильно, 얼마나 바보 같아요. то есть посмотрите, как это выглядит некрасиво, как дурачок. 잘못 끼잖아요? Но если вы постоянно будете застегивать неправильно, 진짜 바보 같아요. действительно будете выглядеть очень странно, некрасиво, как дурачок. 고쳐 입으려면 이거 다 풀러야 돼요. То есть для того, чтобы это снова изменить, нужно опять это все расстегнуть. 하나님이 원하시는 올바른 신앙생활에 우리는 첫 발을 내딛고 지속해야 됩니다. И это значит, что мы должны вести правильную духовную жизнь с самого начала. 바른 신앙생활의 첫 번째는 오직 예수입니다. 오직 예수. И вот что означает правильная духовная жизнь? Мы должны держаться
только за Христом. 목사도 바라보지 마시고 교회도 바라보지 마시고 오직 예수 바라보십시오. Не смотрите на пастыря, не смотрите на церковь, а смотрите только на Иисуса. 또한 말씀 중심의 신앙생활 하셔야 됩니다. И у нас должна быть духовная жизнь в центре Слова Божьего. 설교는 제 말이 아니죠. 하나님의 말씀입니다. Почему? Потому что я сегодня вам проповедую не свое слово, а Слово Божие. 이 말씀만 따라가면 됩니다. Нужно следовать за Словом. 근데 어찌됐든 제가 하는 설교에는요, 제 생각도 포함되어 있고 제 경험도 포함되어 있어요. Но на самом деле, когда я проповедую Слово Божие, сюда, значит, входят и мои мысли, и мой опыт какой-то. 그래서 우리가 설교나 메시지를 듣는 것도 중요하지만 하나님이 주신 성경 그대로를 읽고 묵상하는 것은 더 중요합니다. Конечно, важно, что мы слушаем Слово Божие, но еще важнее читать Библию и размышлять над Словом. 사람의 말은 언약이 될 수 없어요. Потому что Слово человека, оно не может стать заветом. 하지만 하나님의 말씀은 언약입니다. Но Слово Божие – это завет. 그래서 오늘 여러분들이 제 설교를 듣고 나서 마태복음 16장 16절과 고린도전서 15장 3절 4절이 마음에 남았다? 그러면은 은혜 받으신 거예요. Если вы сегодня после богослужения осознали, что в вашем сердце есть Матфея 16:16 и 1 Коринфянам 15:3-4, значит, вы получили благодать. 그래서 여러분은 성경 많이 읽으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы много читали Библию. 또한 세 번째로 우리는 회개의 은혜가 있어야 됩니다. И также у нас должно быть покаяние, благодать покаяния. 어쩔 수 없이 흑암과 죄의 유혹 가운데 우리는 살아갑니다. Нам ничего не остается делать, как жить среди сил тьмы, которые действуют в жизни людей. 그래서 성령 충만함 속에서 영적 싸움을 싸워 나가는 것 중요합니다. Очень важно, чтобы мы были наполнены силой Святого Духа и вели не плотскую 그러면 войну, а духовную. 결론적으로 하나님이 여러분들의 인생을 증인의 인생으로 세우실 것입니다. И в заключение Господь, несомненно, сделает нас свидетелями. Наша жизнь будет свидетельство. 많은 사람들을 복음으로 살리는 증인. Мы станем те свидетелями, которые смогут спасти многих людей через благую весть. 헛된 표적을 따라가는 수많은 사람들을 복음으로 살리는 증인. Те свидетели, которые смогут спасти тех людей, которые идут за плотскими знамениями, а через нас они осознают о духовной истине. 응답 받으시기를 예수님 이름으로 축원드립니다. Будьте такими свидетелями. Благословляю вас во имя Иисуса Христа. 우리 옆에 있는 분과 한번 인사 나누겠습니다. Поприветствуем друг друга. 예수만 붙잡읍시다. Держаться только за Христом. Только за Христом. 똘까 그리스도스. Только за Христом. 똘까 그리스도스. Только, да, действительно. 제가 한번 기도하겠습니다. Помолюсь. 하나님, 세상이 원하는 표적이 아닌 예수 그리스도께서 주신 영원한 것 붙잡게 하옵소서. Господь, благослови, чтобы мы не шли за чудесами и знамениями, а держались только за вечным Иисусом. 오직 예수 언약 붙잡고 끝까지 응답 받으며 승리하는 주의 백성들 되게 하옵소서. Благослови, чтобы мы были народом Божьим, который держится только за Христом, идет до конца и имеет победу. 모든 말씀 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Молюсь во имя Иисуса Христа. 아멘. 아까 광고했지만